На неделе в столице появился на свет 962-тысячный житель Якутии. Как мы знаем, в регионе стоит задача довести число населения республики до 1 миллиона человек, причем добраться до заветной цифры Якутия планирует к столетию автономии в 2022 году. Известно, что, кроме прочего, увеличение численности населения до 1 миллиона жителей даст возможность региону участвовать в большем числе федеральных программ и проектов. Наш корреспондент Розалия Борисова о демографической политике в Якутии, о статистике рождаемости, смертности и миграции, что делается в республике для выполнения амбициозной задачи. До заветного 1 миллиона еще 38 тысяч. Ежегодно показатель естественного прироста колеблется от 6 до 8 тысяч. Каждый год рождается больше 16 тысяч детей. Показатель уже на протяжении 5 лет идет вверх. Сегодня в республике суммарный коэффициент рождаемости уже побил рекорд 1987 года. Именно в этот год родилось больше всего детей. Вместе с тем повышается и количество родов двойняшками, тройняшками. Впервые в истории республики в прошлом году родилась четверня. Начиная с 2011 года у нас возросло значительно количество живорожденных детей. Да? Надо сказать, что на это влияют и социальные программы, которые у нас ввели в республике, вообще по всей Российской Федерации. В основном, конечно же, контингент женщин в возрастной группе от 25 до 35 лет, то есть это самый активный репродуктивный возраст. Сокращается в последние годы и смертность населения. Если в 1995 году за год умирало около 10 тысяч людей, то показатели 2014 года чуть больше 8 тысяч. Вместе с тем, сегодня остается острая проблема продолжительности жизни. Более чем за полвека показатели у мужчин увеличились лишь на 3-4 года. Средняя продолжительность жизни составляет 62 года, тогда как у женщин 73. Для улучшения ситуации особое внимание сегодня уделяется качеству медицинского обслуживания. Мы сегодня будем акцент делать уже на конкретного человека, чтобы, во-первых, это была комфортность предоставления медицинских услуг, чтобы человек в очереди не стоял, чтобы, во-первых, диагностика была очень хорошая, потому что обнаружение многих болезней на ранних стадиях – это гарантированное излечение. Здесь у нас есть определенные проблемы, мы вот сюда будем, конечно, основной упор делать. Но второй и самый главный компонент изменения численности населения – миграция. На протяжении 25 лет из-за оттока населения количество жителей Якутии только сокращается. Пик приходится на 1994 год. Тогда республику покинуло порядка 34 тысяч человек. И лишь с 2000-х годов якутяне перестали массово покидать республику. Средний показатель за 15 лет – 6-7 тысяч жителей в год. И лишь в 2014-2015 годах естественный прирост превысил миграционный. Если у нас миграционная убыль хотя бы перейдет к нулю, близко к нулю, то есть будет компенсация, сколько выехало, столько приехало. В этих условиях можно ожидать где-нибудь, наверное, после 25 года, может быть. Но к 22 году это вряд ли очень короткий срок. За счет естественного прироста перекрыть вот эту миграционную убыль невозможно. Поэтому, исходя из этих условий, только влияя на миграцию, мы можем как-то повлиять на изменение численности населения. И только тогда республика сможет достичь показателя 1 миллион жителей. Отток населения планируется сократить за счет программы поддержки трудовой мобильности. Населению республики предложат рабочие места. В программу вошли промышленные районы республики. Планируется охватить не менее 1000 человек. То есть мы будем поддерживать тех людей, которые бы хотели поменять место работы и найти место жительства и найти хорошую высокооплачиваемую работу внутри региона, допустим, Санабарского района, Нижнеколымского, Депутатского. Если будет желание переехать в Нерюнгри, найти там хорошую работу, мы будем, конечно, поддерживать и организационно, финансово, материально. Вот эта программа сейчас уже в 2016 году будет запущена. Меры по сокращению оттока населения, улучшение качества медицинского обслуживания, поддержка семей с детьми должны привести к увеличению темпа естественного прироста населения. Показатели сальдо миграции должны уменьшаться, количество рожденных детей увеличиваться, и население, как и в 1985 году, должна встретить своего миллионного жителя. Розалия Борисова, Иван Семенов, Якутия. День за днем.
Очевидно, что положительную динамику прироста населения в Якутии поддерживает рождаемость. По данным Минздрава, за прошлый год в республике родились 16 450 детей, что на 350 малышей больше, чем 5 лет назад, и на 3000 детей больше, чем 10 годами ранее. Наш корреспондент Анна Саркомова со съемочной группой работала в столичном роддоме. Какие на сегодня созданы условия для матерей и новорожденных? 962-тысячным по счету стал мальчик, родившийся в семье Гоголевых. В день 55-летия полета в космос Юрия Гагарина именно он начал отсчет до миллионного жителя Якутии. Поздравить маму и малыша пришли и журналисты, и врачи, и представители правительства республики. У нас в республике сегодня ночью появился мальчик. Он по счету получился 962-тысячный. И мы сегодня стремимся к столетию, и мы все хотим, и мы знаем, что глава тоже принял такое решение ответственно, чтобы попросил всех нас работать на то, чтобы в республике было не менее миллиона жителей к столетию 2022 году. Статистика подтверждает, что в Якутии сохраняется тенденция роста рождаемости. К примеру, ежедневно в городском роддоме на свет появляются в среднем 20 малышей. В последние 10 лет количество родов здесь постоянно увеличивается. С 3000 в 2005 до 6 с лишним тысяч в прошлом году. Рожать сюда приезжают со всех улусов. Наше учреждение принимает роды больше 1/3 всех родов республики. То есть 18 тысяч, например, родов, да, по республике. У нас 6200. В этом году, возможно, вот так сохранится, но я думаю, немаловажное значение имеет именно помощь беременным роженицам, помощь оказания новорожденным, да, материнский капитал. И поэтому за последние годы у нас увеличилось число женщин, которые рожают повторных детей, да? Где-то больше половины. Но за счет повторных родов, я думаю, количество родов все-таки увеличивается. После проведенного капитального ремонта по программе модернизации здравоохранения республики обновился корпус родильного отделения клинической больницы. А в 2014 году открылось отделение реанимации новорожденных, оснащенное современным оборудованием. Появилась возможность выходить недоношенного ребенка, даже если его вес не превышает 500 грамм. Вот такие современные аппараты ИВЛ. До этого мы детей отправляли в основном в перинатальный центр, национальный центр медицины. Сейчас мы как самостоятельное отделение сами до логического конца все доводим. От начала до конца, до выписки домой. Сейчас вот с открытием отделения у нас показатели улучшились с каждым годом все. По сравнению с 2014 годом, за 2015 год у нас смертность снизилась в 2 раза, можно сказать. Таким образом, в Якутии сегодня созданы все условия для обеспечения высокой рождаемости. О профессионализме врачей и качестве оказания медицинской помощи в условиях родильного дома говорят и сами женщины, ставшие мамами. Меня зовут Слепцова Вера. Я родила 9 апреля нашу долгожданную дочку. У нас сын уже 7 лет. Вот. У нас родилась прекрасная девочка. Персонал очень хороший, конечно, все очень внимательны, все очень хорошо ухаживают. Нам очень понравилось. Еще придем, если будет возможность. Роддом тоже чистый, хороший, просторный. Персонал очень хороший и добрый. Шепелева Валерия Сергеевна, девочка. Персонал хороший, все помогают, если что спросишь, рассказывают, отзывчивые, приветливые. В следующий раз, если надумаю рожать, приеду в городской роддом. В целом, по республике Саха-Якутия в рамках реализации программ по развитию здравоохранения введено в эксплуатацию 74 объекта. Больше половины из них в сельской местности. Приобретено более 5000 единиц современного медицинского оборудования. Уже в этом году в столице распахнет свои двери новый перинатальный центр, оборудованный по последнему слову техники. Здесь будет поликлиника на 150 посещений в смену и стационар на 130 койко-мест. Создаются все условия для увеличения рождаемости. И в 2022 году в республике должен родиться миллионный житель Якутии. Сегодня принимаются меры в рамках того, что в этом году мы откроем впервые, почти, по-моему, на территории Дальнего Востока, перинатальный центр с таким высоким качеством обслуживания, который будет обеспечивать в первую очередь здоровье детей, наше будущее поколение, здоровье матерей, для того, чтобы в этот период родовспоможение оно производилось на максимально высшем уровне достижений медицины.
Забота о малышах – это и высококвалифицированные медицинские кадры, которые готовятся на базе Северо-Восточного федерального университета, и современное оборудование, ежегодно закупаемое регионом. Это вся большая работа над тем, чтобы дети Якутии росли здоровыми и крепкими. К 2022 году каждому якутянину будет гарантирована государством качественная медицинская помощь вне зависимости от места жительства. Анна Саркомова, Иван Семенов, Якутия. День за днем. Как подчеркнули в прозвучавшей выше статистике, в Якутии превалирует число повторных родов. Активно растет количество семей с 3 и более детьми. Как в республике поддерживают многодетные семьи? Наш корреспондент Сарглана Захарова побывала в гостях у семьи Колодезниковых, которые воспитывают 6 детей. Одна жена любит, одна одежду шьет, одна пищу варит, одна детей кормит. И все одна. Ничего не попишешь. Тяжело. Конечно, тяжело. То, что для Гюльчатая из фильма «Белое солнце пустыни» кажется тяжелым бременем, обычное дело для многодетной мамы Саргланы Нестеровой. С 2 взрослыми и 4 маленькими детьми скучать не приходится. Надо успеть за каждым. Отправить старших в институт, покормить младших, одних одеть для прогулки, других увезти в садик. И все это самым младшим 9-месячным Лене на руках. Но мама справляется со всем. Более того, ни разу не покажет усталости, а на лице всегда улыбка. Они ходят у нас танцевальные девочки. Артем у нас сам по себе очень тоже активный, туда-сюда лазит, тоже хочет куда-то ходить. Но мы пока даже в садик не идем, хотя нам 3 года, ждем тоже в очереди. В семье Колодезниковых 6 детей, все они очень активные. Мало кому удается утихомирить шалунов, но мама может все. Дружно усевшись на диван под руководством главного наставника, все погружаются в общее занятие. Сегодня решили сделать бусы, как раз ко дню рождения любимой бабушки. Бусы. Собираем. Да. Целая очень куча у меня. На улице они любят поиграть тоже активно. Поэтому на площадку выезжаем прямо на Водяново. Там они бегают, катаются, прыгают. Побольше бы таких площадок. Но все это сейчас. Раньше Сарглана и представить себе не могла, что станет многодетной матерью. С мужем Дмитрием они познакомились в университете. Как призналась наша героиня, тогда она не воспринимала его как будущего мужа и отца большой семьи. Но долгие и красивые ухаживания со стороны молодого человека растопили сердце девушки. Конфетно-букетный период был, а так... я не думала, что можно в таком... вроде такой простой. Не думала, что вообще что-то может быть у нас в семье. В принципе, не думала, что может быть так серьезно, что аж у нас такая большая семья будет. В планах такого не было. Сегодня счастливые родители не представляют жизни без детей, но большая семья – это и большие расходы. Главе семьи Дмитрию приходится много работать. Порой дети видят отца только перед сном, поздно вечером. Но если выдастся свободная минутка, они не упускают возможности обрушить на любимого папу море накопившихся чувств. Прыгает на нем, прямо папа здесь лежит, допустим, весь уставший, пытается что-то посмотреть, какой-нибудь фильм, вот там. Одна на шее, одна на нем верхом чуть ли не сидит. Другой что-то просит там с ним поиграть. Дмитрий – единственный кормилец в семье, пока Сарглана находится в отпуске по уходу за младшим сыном. И в такой ситуации весьма кстати оказалась поддержка со стороны государства. Материнский капитал мы получили по рождению второго ребенка. Потом мы получили республиканский капитал. Тёма. Республиканский капитал. Мы его использовали, купили автомобиль, наполовину, да? Автомобили оплатили. И еще мы получили социальный контракт. Мы писали заявление, что хотим немножко ремонт сделать у себя. Ремонт, в принципе, долгий, но какой-то мы сделали. Семей с 3 и более детьми в республике становится больше. Пока коэффициенту, который определяет, сколько в среднем за всю жизнь рожает женщина, Якутия опережает показатели Дальнего Востока с результатами 2,2 и 1,8 соответственно. Эти показатели выше и всероссийских. Сегодня задача удержать этот коэффициент фертильности на 2,2. Да? То есть на одну женщину должно приходиться вот столько родов в среднем. И здесь, конечно, принимаются меры социальной поддержки. Мы должны решать, в первую очередь, задачи по
детским садам, по там, школам. Да, я думаю, что наши мамочки детородного возраста, как бы, они и дальше будут продолжать, да. Я думаю, что рождение это детей связано прежде всего с тем, что в принципе условия в республике все созданы, есть определенная вот своя безопасность. Да, и поэтому такое вообще возможно. Этой подушкой безопасности как раз и являются те меры, которые в республике имеют место быть по каждому муниципальному образованию. Одна из таких мер, которая порадует и героиню нашего сюжета, программа по строительству новых детских садов. Ежегодно планируют вводить по 10 новых дошкольных учреждений и тем самым ликвидировать очередность для детей до 3 лет. И, возможно, эту песню о маме маленький Леня будет разучивать уже в новом детском саду. Солнышко чистое, улыбнулась весело, потому что мамочке мы же пели песенку. Светлана Захарова, Василий Соловьев, Якутия. День за днем.